Варвара печь камин гармония 807N, N, потому что на ножке. Отличие сразу об особенностях этой печи камина: диаметр дымохода 200. Очень большая широкая дверка стеклянная. Интересные вещи, смотрите, я обратил внимание, у этой печи очень хорошо продуманная система подачи воздуха для горения. Давайте познакомимся с ней более подробно. Верхняя подача горения. Нижняя, здесь вертушок, который подает воздух вот сюда вот, где он нагревается и используется для первичного горения. Вы видите, у печи нет колосника и, соответственно, зольного ящика. Но организация горения осуществляется очень неплохо, потому что здесь может быть использоваться подовое горение. Для этого вы видите также подача воздуха. В случае, если это используется как обычное нижнее горение, здесь производится дожиг. Очень грамотно и хорошо. Вы сами видите перфорацию подачи воздуха сверху. Также верхняя и нижняя подача воздуха работает как система чистое стекло. Дверка проклеена шнуром. Газоплотная, позволяет хорошо эксплуатировать ее в режиме длительного горения. Ну, от прогара здесь защищает полноценная футировка вермикулитовыми плитами. Печь-камин установлена на ножке, что позволяет без всяких хлопот установить ее на деревянный пол и не предпринимает никаких дополнительных мер защиты. Ну а если вы видите это видео на нашем YouTube-канале или иных ресурсах в интернете, советую подписаться на нашу группу ВКонтакте, ссылочка на которой расположена под этим видео. Всего вам доброго!